До этого я говорил, что у меня была соседка по партии. Мы сидели как-то на уроке, и в кабинете было очень душно и немного пыльно. И в какой-то момент она чихает. И тут происходит некий форс-мажор с ее носом. Мое лицо было такое: как помочь? Я думал, блин, а что сделать? Ну, у меня типа нет платка такого, ну, чтобы это все поместилось туда. Вот это. Я такой, ну, мне жаль тебя. Но это единственная девушка, которая показала мне в возрасте 13 лет, что не все девушки безупречны, понимаете? Каждая может там что-то там дать что-то. Но я ее решил поддержать, сильно поддержать ее. Рассказал всему классу, они ее поддержали. Точнее, должны были поддержать, но не получилось. Вот.